Ну, уменьшились доходы, на... повысились цены на все. Ну, что тело, конечно. Цены, бачите, кожен каждый день растут, тело поднимается. И знают, что делают, чтобы немножко ободрать на себе. Извините. Конечно, зарплата же меньше, она и так маленькая, а теперь еще меньше. Ну, и активность сближилась, это понятно, в магазинах. Якщо ти раніше вкладався ну, тисячу, а то і більше, менше, а зараз півтори і більше. Це все зрозуміло. Це кожному, чи там, хто б не були залежно від статі, да, чи бізнесмени, чи прості люди, але вони всім поки що дає. Одразу все. Ну що ж, показати на пенсії, трошки роботаю. Вот, так, поки не надо. Е, не повишається. А хоч і повишається, хитро ділається. Вот, например, 8 тысяч минималка с 1 апреля, да? А они отправляют, начальство отправляя сервисов, начальство Запорожьим сервисов в данном случае, отправляя по пару дней в месяц за свой счет. Ну, чтобы не платить минималку, чтобы сказать, у что есть аргумент, что ну, вы ж не все дни работаете. Що ж вам платити мінімалку. А воно ж не та робота, наприклад, що у токаря або фрезеровщика. А природі, от всі окружающему, їй абсолютно начхати. Що ти гуляв там, вона як сипала і буде сипати, сипати. А потім виходить, що виходить чоловік з виходних таких винушених. І вмісто того, щоб не до двох часом працювати, він буде працювати до нужку. Поки ніяк. Конечно, мы эти, господи, в том и бюджетчики, у нас минимальная зарплата. Естественно, это скажется на, наших, на нашей зарплате, и скажется очень сильно, потому что мы видели, сколько было 2,5%, и сколько сейчас станет 5%. Это все проценты нужно не с нас, а вот там вот брать, там, где сидят в той ради, и не по 5%. Я бы брала там половину, как минимум. Ну, ну, я знаю, что для ФОПа то кардинально ничего я не вижу. Ну, цены, может, что-то дорожают. А я не почувствовала, я пенсионер, я не почувствовала пока. Ну, я, я, я. я пенсию получаю, все.